У сям'і Франчук растуць 3 дзяўчынкі і хлопчык. У стан сацыяльна небяспечных трапілі ў мінулым годзе. Бацька злоўжываў алкаголем і нідзе не працаваў. Зараз ситуация выправілася. Привели ў парадак и дом. Проверяем первоначально все, что было. Тут тоже вот приезжали и к нам проверяли, смотрели. Положили жесть возле котла, потому что мы топим дровами пока и брикетом. Вот, положили жесть. Ну, стараемся что-то делать. Извещатели у нас стоят по комнатах. У плане проверки стан жыллёвых умоў дзяцей, спраўнасць аўтаномных пожарных оповящальников, печей и плит, безопасность места захоўвання палива. Во-первых, это обязательно необходимо поддерживать в исправном работоспособном состоянии имеющиеся автономные пожарные извещатели. Никогда нельзя оставлять детей без присмотра, оставлять их без внимания. Обязательно они должны находиться только в поле вашего зрения. У сям'і Надзеі Шабанавай 6 дзяцей, старэйшай Ангеліне 14, а самой маленькой Вользе полгода. Жанчына гаворыць, намагаецца кожнага навучыць правилам бяспекі. Я работаю дояркой, то объясняю, что вот нельзя ходить все время рядом возле меня, потому что там транспортеры, что дети могут, или корова может ударить. Дома говорю, что спички нельзя, потому что зажгут декую бумагу, загорится, к газу, чтобы не подходили, к электричеству без спроса, чтобы не трогали, ничего. Слушают? Ну, иногда. У Брэскім районе 21 шматдзетная семья мае статус социально небяспечный. Как выявляется семейное неблагополучие, употребление родителями спиртных напитков. И как следствие безработица. Одного родителя или двоих родителей. Но я хочу сказать, с гордостью хочу сказать, что в Брестском районе наблюдается положительная динамика. Если проследить, вот я сказала в самом начале, что у нас 162 ребенка находятся в СОП на сегодняшний день, то уже вот на данный момент стоит вопрос снижения количества детей, находящихся в СОП, до 132. И это вот за 2 месяца. Неасцярожнае абыходжанне з агнём у большасці выпадкаў першапрычына гібелі людзей на пажарах. Так гульня дзяцей запальнічкай каштавала жыцця 2гадоваму хлопчыку Лазганцевецкага района. Основным критерием оценки данной работы это является статистика. Мы, конечно, фиксируем на протяжении многих лет снижение количества пожаров по причине детской шалости с огнем. Мы видим действительно тенденцию в уменьшении гибели детей на пожарах. Усё ж галоўная задача дарослых – звесці магчымасць трагедыі да нуля. Евгений Мороз, Александр Сивицкий, телерадиокомпания «Брест».